Владимир Сапрыкин. Судьба моя. Хотел поговорить судьбой, чтоб не глумилась надо мной. На разговоры приглашал, на разговор, не на скандал. И вот однажды, в летний зной, она предстала предо мной, такой прекрасной и земной. И я влюбился, Боже мой, влюбился, от кого страдал, с кем встретиться давно мечтал. И с той поры, по воле Бога, идем мы с ней одной дорогой. И нам обоим не до сна, судьба моя, моя жена.